Всем привет! С вами я, Денис! Сегодня это мое видео про хоккей. Итак, вы на канале Мистер Дэн. Смотрите мой канал! Заходите на ваши кайки! Ха-ха-ха, <говорит> <говорит> у меня для этого шайба обычная нам понадобится обычный резиновый мячик. Вот такой вот. И при этом две клюшки понадобятся моих Две клюшки. Обычные две клюшки. Это профессиональная, такая старая. Начнем с старой клюшки, чтобы потом уже выложился. Старую я буду делать мячиком и новой шайбой. Ух, да, мячиком буду делать это. Вот, мы начали, все делается шейбой. Это клинолем, он мне нужен. Покажу вам шейбу. Берем, берем, и камеру, да. Бам, и камеру упал, как? Неужели? Упал. величка пауза. Это была невеличка пауза, продолжим. Вот, это давай мне передачу по поводу. Вот, сейчас я поправлю, чтобы вам было, шанс, что я никаких не сделаю, функций никаких нет. О, а передачи. Видите? Никаких функций. Пауза. Была ним величка поправочка. Сейчас продолжу. Шайба, Шайба уехала. видите, вот. Она хочет стоит 8 долларов. Прикалывайтесь, это реально. Я... Смотрите, вот щелчком не надо Это будет вам ваше. Вот просто. Вот так. И наша серия подошла к концу. Всем удачи. Всем пока, друзья. И в конце лютого мы посмотрим конкурс. Кто хочет выиграть клюшку тесту, мы посмотрим по лайкам. В конце лютого будет, в кого будет больше лайков, получит самую лучшую клюшку тесту. Будете радоваться, мы по одному сайту найдем и выясним победителя. Всем пока, друзья! Ой, еще не конец серии. Сейчас мой брат скажет вашу одну серию. Я неправильно тогда сказал. Короче, в конце лютого мы будем проводить конкурс по клюшке Т-100. Кто хочет получить клюшку тесто, новая клюшка тесто, подписывайтесь на канал Мистер Дэн и также его друзей. Каналы будут в описании. Мы с специальной программой будем проверять, кто подписался на наш канал или нет. В подарок до этой клюшки тесто будет идти три шайбы. Первая шайба. Джибы Хоккей hey, с надписью там какой-то. И две шайбы за Чехии. Тут написано... Mm, сейчас. Сейчас. Чез. Чешские шайбы две. Так что, кто хочет получить три шайбы и клюшку Т-100, подписывайтесь на наши каналы. Так что, всем пока, друзья. А какой твой канал?